Блин, а Lobotomy Corporation действительно неплохая игра, почему я не прошел ее раньше? Интересно, а что вообще разрабы за это время выпустили? Так вот, если вам меньше 15 или вы только сейчас вышли из бункера после 2012, то у меня для вас две новости. Во-первых, можете лезть обратно, лучше уже все равно не будет. Во-вторых, скорее всего вы пропустили пик популярности SCP, дальнего предка всех этих ваших бэкрумов. Прям очень кратко, это вымышленный фонд, который содержит всякую неведомую хуйню вдали от глаз Нормиса. В начале и середине десятых эта тема была очень популярна. И среди всяких кривых подделок на Unity корейцы из Project Moon выкатили свой аналог со своим отдельным лором и аниме. Игра представляет из себя смесь визуальной новеллы и Fallout Shelter, где мы управляем мелкими челепиздриками, содержим аномалии и стараемся сделать так, чтобы ни у кого не пидорасило кишки и не свистела фляга. Игра получила какой-никакой успех, так что любители раменов быстро смекнули, что надо доить пока доится, и выкатили еще несколько игр по той же вселенной. Вот выходит Nimbus Company, и мы имеем гачу со всем букетом болячек в придачу. Ох, зря я туда полез. А чё за вселенная это такая, про которую я уже третий раз упоминаю? Давай разбираться. Жили, значит, люди, развивались и в конце концов достигли технологической сингулярности. Это когда прогресс настолько хорош, что становится плохо. По итогу разворачивается такая ситуация. Пока одни катаются как сыр в масле и ублажают себя нано-вибраторами, другие вступают в мелкие ЧВК и идут воевать за местную пятерочку или магнит. Доходит все до того, что город делится на несколько частей по принципу Москвы. Гнездо — центр города, где едят радугу и какают бабочками. Подворотник, где живут типичные такие менеджеры среднего звена. Жить можно, но из-за бесконечных совещаний и созвонов хуй ты сможешь работать и продвинуться дальше. Окраины — местное мытище, где твой лучший друг травмат, а мобилу лучше не доставать даже одному у себя дома. И руины. Ходят слухи, что там есть жизнь, но проверять никто не рискнул. Среди всего этого корпорация Lobotomy — этакий аналог Газпрома. На ней держится вся энергетика города. А также предприятие собирает энергию для проекта Когита. Эксперимента, задачей которого было закончить войны и подарить людям счастье. Основатели компании еще до нашего появления быстренько разматывает по стенам, кого добровольно, кого нет, а нам предстоит узнать их историю и закончить опыт. Результатом становится огромный фонарь, который должен светить в небо прямо из центра города. Но, как всегда, душнило на искусственном интеллекте бунтует и отрубает наш ночник спустя 4 дня. Во второй же игре под названием Библиотека оф Руина Анжела, как настоящий Dead Inside, выстригает Кареху и идет домогаться до местного населения, узнавая вместе с нами подробности всего, что случилось до первой игры. По пути мы встречаем кучу разных фриков и отгрохаем целую вавилонскую библиотеку со всеми знаниями человечества, имеющиеся на данном этапе. Вообще, если стало интересно, можешь перейти в описание и почитать полную историю. Она очень интересная, но вставлять в видос я ее не могу. Иначе никакой форточки не хватит справиться с моей духотой на несколько часов. Серьезно, история настолько огромная, что как в анекдоте. Да хуя, это только половина. И наконец мы подходим к сюжету компании Limbus, нашей сегодняшней игры. Начинается все с того, что где-то в окраинах по лесу идут парочка шизов, сбежавших из зоопарка. Там они встречают нашего главного героя, у которого скоро явно полетит кукуха. Возможно, даже буквально, потому что вместо головы у него зачетные такие роликсы. Ясен-красен за такой внешний вид, его просят пояснить, на что ГГ в сторону братков отвечает лишь тиканьем. Такой базар явно не устраивает местных гопарей, на что те отвешивают будильнику смачных таких чепалах. Да так, что бедняга даже забывает, зачем пришел в этот самый лес. Так бы сюжет и закончился, если бы мимо не проезжал местный бомбила на автобусе и не раскидал шпану обратно по кустам. Именуют, кстати, нашего спасителя Вергилий, тогда как главного героя зовут Данте. Нихуя себе, вот это кроссовер, согласись. Так вот, Вергилий Данте спас и в добряка играть не стал, поэтому нанимает руководить его 12 опездалами в своей компании. Опездалы, правда, тоже не простые, а золотые. Каждый из них является персонажем классической литературы, как, например, Фауст или Дон Кихот, и в соло способны развалить целую армию. Однако вся их сила нам сразу доступна не будет, потому что к началу игры они уже не люди, а продукт человеческий, восстановленный, идентичный натуральному. Таким образом, нам и предстоит дальше двигаться по истории. Полностью сюжет я опять же описывать не буду. Если ты не забыл, у нас тут все-таки обзор гачи игры. И как подобает каждому неуважающему себя представителю мобилок, здесь у нас есть и боевой пропуск, и система сезонов, в которых ты сможешь узнать полную историю.
Давай вместо этого все-таки поглядим на игру. И тут в обучении мы понимаем, куда едет наш автобус. А летит он прямо в ад нахуй, потому что другим словом не описать весь этот пиздец из кнопок в меню. Вот куда здесь нажимать, чтобы не попасть в магазин? Сюда? Сюда? Может быть сюда? Нет. Запуск кампании находится вот здесь. Мы выбираем сначала эпизод и уже потом само задание. Я минут 30 после обучения тыкался как котенок, не понимая, как мне вообще начать игру. Еще я умудрился словить баг, пока переключался между вкладками. Одна из них тупо зависла, и я совсем уже перестал понимать, где нахожусь. Зато магазин работает замечательно. Все по заветам игровой индустрии. Змгазин. Змгазин. А о чем я? А, да, геймплей. В отличие от Honkai Shadow Legends, здесь он есть. И как для гачи, геймплей здесь, по личному мнению, прям неплох. Чем-то мне напомнил Darkest Dungeon. Да и атмосфера эти две игры местами сходится. Пару раз я даже ловил себя на мысли, что серьезно сижу и выстраиваю стратегию, как мне лучше атаковать, чтобы получить больше профита. Здешняя боевая система представляет собой пошаговую стратегию, где мы должны выстраивать умения персонажей в цепи, тем самым мутить разные камбухи. Кроме этого, у каждой атаки есть свой тип урона, режущий, колющий и дробящий, и тип греха, как те, что в Библии. Если с типами урона все понятно, этого пырнули, темку увалы в бильярд сыграли, то вот с грехами сложнее. Обычным людям на твои грехи плевать с высокой колокольни, у них и своих хватает. Зато аномалиям из комплекса ныне распущенной корпорации лоботомия грехи очень не нравятся. И в зависимости от греха те начинают сильнее визжать и разбегаться как тараканы. Кроме того, чем больше комбо с одним и тем же грехом, тем больше ресурсов залутаешь. В общем, больше грешишь, больше ультишь. Но мало нам этих особенностей, держи в голове еще и систему монетки, которая определяет, получится ли тебе атаковать, или ты отхватишь смачных лещей в этот ход. И даже это не все. Есть же в игре еще и шкала рассудка. Если она падает у персонажа слишком сильно, то он впадает в панику и будет ловить вялого вообще от каждого шороха. И все это работает одинаково, как на персонажа игрока, так и на врагов. Поэтому я скажу, что в сравнении с этой боевкой сосуд не только творение китайцев из Михуи, но и вообще все гачи-игры, которые я лично играл. Беря это во внимание, все больше кекаю с фанатов Геншина, которые чуть ли не кипятком ссутся, рассказывая мне, как это инновационно, что по намокшим врагам проходит больше урона электричеством или холодом. И тут самое время забайтить тебя на комментарий, поэтому можешь написать, встречал ли ты гачи-игры с более комплексной боевой системой. Что, кстати, здесь наоборот упростили, так это прокачку. Персонажей по факту мы не открываем. Все 12 додиков нам доступны сразу. Но мы прокачиваем их ультимейты и открываем альтернативные личности. Тут, однако, тоже есть отличие от стандартной методички. Здесь вполне реальная ситуация, когда стандартный облик и умения будут тащить сильнее, чем то, которое тебе выпало с сотой крутки. Повторюсь, мы открываем именно вариации, а не прибавку к циферкам. Поэтому да, с лутбоксами играть удобнее, но не обязательно. Тем более, что игра сама тебя отталкивает от доната в нее. Погоди, что? Погоди, что? Гача отталкивает тебя в нее донатить? Корейцы там совсем ебанулись у себя в Нур-Султане? Да, я сейчас не оговорился. Игра против доната. Дело в том, что здесь интересная система валюты. Есть платная и бесплатная. Бесплатная тратится как обычно, но довольно щадяще по аналогичным расценкам в других играх. А вот платная тратится в 10 раз меньше. Но потратить ты ее можешь всего на одну крутку на определенном баннере всего раз в день. Либо если хочешь больше, то по одинаковому курсу на обеих валютах. То есть по факту, задонатив один вечно зеленый, потратить ты его сможешь не раньше, чем за 10 дней. Либо всего на 2 крутки. Что по факту делает выгодным просто фарм бесплатной валюты. Это и быстрее, и интереснее, и крутить можно больше. Про энергию я вообще говорить не буду, так как ее тяжелее потратить, чем получить. И поэтому донатить в нее могут лишь уж совсем конченые, либо слишком уж любящие разрабов. Но во втором случае лучше бы другие игры купили, друзьям раздали или еще что-нибудь подобное. Больше бы профита получили. И я не про начальные этапы, как в тех же ваших хинкалях. На данном этапе разработки основную кампанию можно пройти на одних только бонусах от победы, и энергии еще останется на ретрае и побочке. И вот это, как по мне, охуенный стёб над обычными донатными помойками. Здесь мажоры не только не получают преимущества в сравнении с обычными трудягами, но и попускаются самой же игрой. Имаджинируйте сейчас лица пипек, проводящих полжизни или отдающих пол зарплаты на анимешных детсадовцев.
Меня, конечно, задолбало хвалить визуал и музыку почти в каждом видосе, тем более, что это максимальная субъективщина. Но не отметить я этого не могу. В сравнении с прошлыми играми, особенно с лоботомией, рисовка выросла. И я сейчас говорю именно про рисовку внутри игры, а не сюжетные катсцены. И тут ровно насколько сильно я плевался от чиби стиля в лоботомии, ровно настолько кайфанул с улучшения графики и анимации в компании Limbus. Да, это все еще кукольные карлики, но импакт от ударов ощущается приятно. И в целом персонажи выглядят не так дешево и убого. В катсценах же можно считать, ничего не поменялось. Могли бы хотя бы простеньких анимаций добавить. В тизерах и трейлерах же смогли. Челы на ютубе вон такие видосы пачками клепают. Тут же просто статичные картинки и просто не текста. В плане музыки все более-менее зашибись. В меню спокойный джаз, в самой игре наваливают динамики и экшоны. Лично мне периодически напоминает саундтреки из Жожи. Самое то, чтобы как гигачат идти разваливать кабины бомжам из Шайки Дьявола. Больше по поводу этого рассказать, наверное, уже и нечего. По традиции, по итогу могу сказать только одно. Вкусновато, но маловато. Играется классно, интересно. Но если не считать основную сюжетку, то это типичная мобильная дрочильня, при этом не с самым большим количеством контента. Если подсчитать частоту выхода новых глав, то финальной придется ждать еще минимум 5 лет. Анимация и рисовка заходят, но буквально на день. Потом к этому привыкаешь и уже не сильно заглядываешься, что там вообще происходит на экране, помимо статов и цепочки комбо. Музыку приятно слушать, но в отличие от саундтреков в Жоже, местные осты я вряд ли к себе отдельно добавлю в плейлист. Остается надеяться, что за время развития игра чуть больше обрастет мясом и не растеряет свою и так небольшую фан-базу. Если я тебя заинтересовал, можешь оставить лайк и подписку. А я, пожалуй, пойду и наверну еще ложечку местного лора. Пока.